Просто потрясающие горные виды. Какие здесь ветры. Просто сбивает с ног. Конечно же, ветер работает. Домашние животные, их пастух – собака. Просто потрясающе. В кромешном лесу. Вот эта маленькая часовенка. Вокруг лес вековой. На высоте где-то 800 метров. И отсюда виден Савератов, весь залив Сквилач перед нами в огнях. Ветер свистит, прямо с ног сбивает, но удовольствие получаешь от этого, ну несказанное. Любишь вояж? Подписывайся на мой канал, нажми внизу на ссылочку, присоединяйся к свободным путешественникам, открывай мир и зарабатывай при этом. С вами была Ольга Чернобривец.